Вітання, шановні та глядачі, в ефірі ТІТІВІ. ті, ви видатись програму від першої особи. Я Оксана Васильєва, а спілкуємося ми із народним депутатом України, президентом політичної партії Правда Дмитром Олександровичем Витвицьким. Доброго вечора, добрий вечір, Оксана. Дмитро Олександрович. Ми сьогодні будемо говорити на Напевно, найактуальнішу проблему для нашого регіону це що стосується роботи видобувних комбінатів, шахт. Видобувають на території Кіровоградщини уранову руду. Безумовно, її перевозять. І ось на цьому тижні, у понеділок, сталося досить неприємне ДТП на кільцевій дорозі Кіровограда. Перевозили уранову руду із Новоконстантинівської шахти. Вантажівка перевернулася. Я впевнена, що ви про цю аварію знаєте і що можете про неї сказати. Дійсно, 11 червня на бізнесній дорозі в міста Кіровограда случилась аварія у грузовика, який перевозив уранову руду. Лопнула шина, в результаті чого він з'їхав в кювет, і уранова руда висипалась, потрапила на ґрунт. Почому утворилась аварія в даному місці? Ну, всіх людей сразу интересує два вопрос: що машина з ураном делала на бізнесній в Кіровограді? Я из неофициальных источников выяснил следующее. Новоконстантиновская шахта – это новое предприятие, которое добывает урановую руду. И мы уже знаем, не раз об этом говорили, возили в Смолино, там, где работала дробилка, и дальше уже руду железной дорогой, железнодорожным транспортом отправляли на восточный горно-обогатительный комбинат, Днепропетровскую область, в город Желтые воды. Сейчас ситуация изменилась и на сегодняшний день Новоконстантиновская шахта добывает руду на территории области и руду уже везут на шахту Ингульская, после чего и отправляют дальше. Именно маршрут пролегает по, весь по территории Кировоградской области и в районе города Кировограда по объездной дороге, то есть грузовики, которые возят урановую руду, стали ездить по кольцевой дороге. Эта новость, конечно, не очень приятная, тем более, что э, сам э, смысл в чем? Но ну, этот транспорт должен быть соответствовать э, совершенно другим нормам и есть другие требования. Это должны быть закрытые полностью машины, в которых перевозится урановая руда. Но у нас грузовики обычные, которые там, затянуты брезентом, тентом, перевозят руду. Тент може захистити тільки від пилі, але ну, іменно якщо в випадку аварії і мають бути спецмашини для перевозки даного продукту, який радіоактивний, це уранова руда у минулому році питання про умови перевезення уранової руди ви вже піднімали. Нагадайте, будь ласка, що спонукало вас звертати увагу влади та громадськості на цю проблему? Ко мне на прийом к народному депутату в прошлом році прийшли люди, які жили вдоль траси. в то время, когда машины с нового Константиновского месторождения возили руду по дороге общего пользования в Смолино. Люди обеспокоены были, у них дети живут. Но говорят, Дмитрий Александрович, у вас тоже дети есть, вы хотите жить? Вдоль дороги стоят дома, 20-30 метров от дороги идут кразы с рудой, затянутые темпом. Мы эти машины видели, фотографировали их. Я обращался с соответствующими депутатскими запросами в Киев, Министерство, что э, власть в Киеве, знаете, очень вяло на эту всю проблему ответили, действительно там предприняли какие-то меры, провели замеры, как всегда у нас радиация, не, не превышала фона, но люди переживают, поэтому я действительно ну, хочу эту тему не бросать. О ней нужно 10 раз проверить и 20 раз, ничего здесь плохого нет, дай бог, чтобы все было нормально. Поэтому э, изменился маршрут. И на сегодняшний день ничего нового, просто стали возить возле Кировограда по объездной дороге. Тот вопрос завершился положительно чем? Было э, приобретено два автомобиля специальных, которые плотно закрываются и могут перевозить руду совершенно э, легально, сертифицированы и все. Сейчас делается как? Машина с рудой заезжает, поливают водой, чтобы не было пыли и накрывается брезентом, именно для того, чтобы просто пыль не разлеталась, потому что, ну, понятно, пыль это очень вредно для людей, для здоровья, вообще для природы. На сегодня есть те же самые сложности при перевозке из Новоконстантиновской шахты на шахту Ингульскую. И я думаю, тут проблема может решаться либо покупка спецтранспорта автомобильного. Хотя, вообще, мало бы хотелось, чтобы возле Кировограда автомобильным транспортом эту руду перевозили. И, конечно же, необходимо правительству решать вопрос по выделению денег по достройке железной дороги, где бы в спецвагонах, которые сертифицированы под перевозку данных опасных грузов урановой руды, возили бы всю продукцию Новоконстантиновской шахты по железной дороге. Это, я считаю, было бы абсолютно безопасно и нормально на сегодняшний день. Дмитро Олександрович, на наступное запитание вы уже частково ответили. Ни для кого не секрет, что уран Уранова руда та радіація стоять завжди поряд. Безумовно, мають бути спеціальні умови для перевезення цієї копалини. Які які нині в Україні умови ці і які вони мають бути? Є багато, Я цей питання, є, конечно, багато різних норм. Але найголовніше, якщо ми говоримо о машинах, аварія именно з автомобілем. Машини, які перевозять уран, должны быть оснащены. И самое главное, перевозчик должен быть лицензированный. Потому что кразы, которые возились с новоконстантиновской шахты, это были к шахте они приписаны, их проверяли, и хотя бы как-то соблюдались нормы. То сейчас вообще речь идет о том, что для того чтобы эти кразы не появлялись, новые машины, может быть, это и частные просто перевозчики, я как раз и хочу в этом вопросе разобраться, потому что частный перевозчик может сегодня руду возить на не приспособленной, не оборудованной машине, урановую, а завтра будет сезон и начнет зерно возить, или начнет семечки возить, и в общем-то спроса ни с кого не будет. Поэтому я как раз хочу этим вопросом заняться, выяснить, но в перспективе только должна этим заниматься железная дорога. Чем быстрее, тем лучше, потому что ну, кировоградцы, понятное дело, никто не хочет жить в городе, в котором шахта, ингульская по добыче урана, где 7 стволов, это не секрет ни для кого. Под городом 7 стволов, в которых добывается урановая руда, это не секретная информация. Много людей работали проходчиками на шахте и знают направление стволов. И в принципе, это единственный город, наверное, в Европе, который, шахта по добыче урана находится прямо на территории города, и шахтные стволы идут под городом. Много проблем, их нужно не выпускать из вида, контролировать все. Это очень серьезные вопросы, поэтому я именно этим делом и хочу конкретно заняться. Для того, чтобы мы не замалчивали проблемы, а их решали. Перспектива перевозки, но только железной дорогой. Правительство должно найти средства, выделить их, достроить железнодорожную ветку на Новоконстантиновскую шахту и поставить там дробилку, чтобы не возили, где там выгоднее в смоле надробить дробить руду или на дробилке на Ангульской шахте и уже возили на Восточный горно-обогатительный комбинат, который находится... в Дніпропетровській області відповідають уже там всім нормам по обогащенню рана поки що це лише лише плани, перспективи. Є у нас конкретний випадок, з якого ми почали. Це аварія. Будете якось на неї реагувати? Да, я підготував депутатський запрос, отправил его в управління Державної служби гірничого нагляду та промислової безпеки України. Так такої ділення в Кіровоградській області существует. В рамках чинного законодавства прошу здійснити перевірку дотримання вимог діючого законодавства автоперевізникам, що перевезення уранової гірничної маси з Новоконстантиновської шахти, схід ГЗК, до Інгульської шахти та чи сертифіковані автомобілі, що здійснюють зазначені перевезення. серьезная вещь, и урановая руда должна перевозиться безопасно. Нельзя допускать, чтобы как угодно, кто угодно перевозил. Это авария, которая случилась, это как раз небольшой звонок, который не привел к каким-то серьезным последствиям. Но это еще раз говорит о том, что нужно заниматься безопасностью, если урановая руда добывается у нас в городе. Проблематика Кіровоградщини, зокрема, обласного центру вам знайома. Тим паче, що зараз ви ініціювали і вже проводиться акція, заяви про свою проблему. Звертатися потрібно у намети. Ви минулого разу розповідали, де ці намети партії Правда розташовані. Цього тижня наша знімальна група перевірила, як триває робота. Зокрема, вдалося дізнатися, що протягом півтора тижня вже 500 кіровоградців заповнили такі анкети. Можете назвати зараз ті причини, з якими до вас звертаються? Да, люди приходять мене на прийом. Я всім готовий переговорити, але фізично це зробити не можна. Прийшлося поставити п'ять палаток партії правда, де активісти збирають випросити, по якими проблемні, з якими обіцяються жителі. Люди говорят о чем? Пенсии, пенсионеры-льготники, дети войны, чернобыльцы, афганцы. Этот вопрос беспокоит людей. Тот же вопрос экологии, о котором мы говорили, многих граждан беспокоит. Вопрос цен, особенно цен на лекарства. Если раньше приходили люди на прием и говорили о ценах на продукты питания, как выжить, то на сегодняшний день лекарства, это уже стало ну, просто притчей в языцах, потому что люди переживают, но лекарства дорожают, а они их необходимы, не меньше, а иногда и больше, особенно с возрастом. Поэтому эти вопросы цен, конечно, цены на продукты питания. Ну и самые такие основные вопросы, вот, которые еще в рецентрах обсуждаются, это, конечно, вопрос продажи земли сельхозназначения. Будет ли референдум? Будут ли спрашивать мнение людей и бояться, чтобы народные депутаты, опять там под покровом темноты, не проголосовали друг за друга, не была земля продана в том порядке, в каком будет решено, не спрашивая мнения людей. Основные такие вопросы я призываю кировоградцев, приходите в палатки партии «Правда», присоединяйтесь, чтобы мы могли понимать, какие проблемы к мнению остальных других кировоградцев, которые уже были у нас, говорите, не стесняйтесь о своих проблемах, и я хочу, чтобы именно из этих проблем была создана программа партии ⁇ Правды ⁇ направленная на решение... тех конкретних задач, нам на поставлять і тих проблем, о яких нам скажуть, нас залишилося буквально пів хвилинки. Не можу не поцікавитися на вас, вже як на народному депутаті, лежить відповідальність. Але спілкуючись із людьми, які звернулися у намети партії Правда, я зустрічала багато кіровоградців, які сподіваються на цю акцію, що вона принесе вирішення проблем. Не боїтеся цієї відповідальності, що в вас починають вірити ще більше людей. Нет, я не говорю просто «звернитесь», э, нет, я говорю «приходите, расскажите, я не прячусь ни от кого о этой проблеме». То, что не могут, э, если люди не просто хотят высказаться и просто пометить у нас вопросники, какая проблема интересует, приходите на прием. Дмитрий Александрович ни от кого не прячется, Арджиникидзе 7, четвертый этаж, комната 406. Телефоны наши есть везде тоже, в наших прессе, в газетах, в палатках партии Правда можно записаться на прием, прийти. Я сколько физически могу выслушать, помочь советам, депутатским обращениям, всеми законными методами, стараюсь всегда это сделать и выполнить на протяжении всего года. Но вот когда началась наша акция, я думал, можно за месяц 50 человек принять и решать с ними их проблемы, то сейчас я уже думаю, наверное, можно и 100. Дмитро Олександрович, я дякую вам за участь у нашій програмі, за те, що ви переймаєтеся проблемами мешканців Кіровограда і Кіровоградщини. всієї. будемо прощатися. Нагадую, Спасибо, що, що ми говорили сьогодні про проблеми як міста, так і області із народним депутатом України, президентом партії Правда, Дмитром Олександровичем Гатвицьким. На цьому все побачимось на ТІТІВІ. Бережіть себе.